Ты оптом стала заказывать? Да. Давно мне не писали, просто заказала 9 пар обуви и купила одни трусы. Трусы, кстати, тоже здесь есть. Вообще, я в этой поставке ждала самый главный товар, это варежку для бронзера моего. Но она не пришла. Носки. Что-то на дорогом кашемировой, между прочим. Коробочки уже такие Матерь понятные. Божья. Ой, приятный цвет, смотри какой. Это что? Это лонг. Вот, кстати, мне интересно лонги. Всё. То есть из этого всего тебе интересно лонги, да? Да, лонги и трусики. Я вот хочу туда, в уголок переехать. Если вы думали, что все будет в одном ролике распаковка, то нет. Я же блогер. У меня будет много роликов.